Сегодня мы встретились с нашей благословенной сестречкой, молитвенницей Андреевной. И знаете, мне расподобилось, как она рассказывала 90-й псалом. Расскажите, пожалуйста. Ой, Господь, дополнюющий, живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего, покоится. Говорит Господу, прибежище мое, защита моя, Бог мой, на которого я уповаю, Он избавит тебя от сети ловца от гибельной язвы. Перьями своими осенит тебя, под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение истина его. Не убоишься ужаса ночи, стрелы летящие днем, язвы ходящие во мраке, заразы у полдень. Падут подле тебя тысяча и десять тысяч одесную тебя, но к тебе не при... приблизится ибо ты сказал, Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим, не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему, только смотреть будешь очами твоими и видеть, оч... и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал, Воззовет ко мне и услышу, с ними в скорби, избавлю тебя, прославлю тебя, только то и дней насыщусь и явлю тебе спасение. Твою тебе. Спасение мое. Спасение моё. Аминь. Это, знаете, это... Нехай цей псалом это будет для Нехай цей псалом будет и ця молитва для всех, кто сегодня находится да. в опасности. Андреевна, она переселенка, с Николаева приехала. И тут она на доме милосердия. Сколько вы уже в нас находитесь? Полтора года. Полтора. Вам подобається? Да. да? да. Особенно, Слава Богу. особенно церковь мне очень нравится, служение. И, и здесь у нас тоже в этом доме в нашем такая маленькая семья нас семь человек, но мы, но мы каждое утро. Никто а вас человек, не убежает? Нет, каждое утро мы э, собираемся, мы молимся, читаем слово, поем. И после того мы уже все вместе завтракаем. Вы знаете, это большое благословение, когда... А, атмосфера день, любви когда, такая, да? Когда день начинаешь именно с благодарения Господу. Андреевна всю жизнь проработала великим начальником на заводе, да? На фабрике на Швиннина Николаевича, главным инженером. И ней, знаете, в Слове Божьем написано, что э, дни жизни нашей... 70, а при большой кріпості 80, То намного да, вже намного більше. Вже в велику кріпость перепригнули, але Бог дає їй життя. Знаєте, чому? Тому що вона сьогодні є молитвина і вона ходотайствує і молиться І як за Україну, так же і за воїнів, і за дітей, і за братів, і за сестер, за служителей, за всіх. Так що ми дякуємо за те, що ви є, і нехай Бог благословить всіх. нас сегодня бачит, что вы им скажете? Благословение вам. И самое главное, что обращайтесь к Господу. Это великая сила в нашей жизни. Это все, все во всем. Это Он нам дает жизнь с избытком. Слава Ему. Слава Ему. Если бы вернуть а назад, то вы я бы прожили? Ну, по-другому немножко. Я не так, ну как, я бы с детских лет пошла, верила в Бога. но чуть-чуть я позже, и поэтому я жалею. А вообще, Жизнь у меня прошла. Прекрасно, да? Прекрасно. Слава. Богу. Слава Господу. Так что мы вас благословляем и всем передаем витание. Аминь. не зацепилась там я